Так, друзья, всем добрый вечер. Сегодня у нас 28 января 2025 года, вторник. Время 17:30. Вот, наконец, я вернулся в Витязево и едем к морю. Приехал с Ростова. И вот первый раз сейчас к морю. Сегодня, сейчас погода у нас показывает 10,5 градусов тепла, а днем где-то было градусов 13, солнышко даже чуть-чуть перегревало, в общем, погода классная была. И днем не было возможности выехать, сейчас выезжаю к морю, посмотрим, что у нас там с мазутом, сколько я отсутствовал, получается, 3 дня, что тут изменилось за 3 дня. Ну и выбрал пляж Атлантик Бич за Валиградом, он... Из-за того, что ближе подъехать сейчас к морю, потому что уже, видите, успеть закат снять красивый, и чтобы не потемнело. Так, ну и вот у нас Коруда Family, Resort and Spa отель, Гастро Бархан, ресторан, строечка, вот это парковочка, где парковали машины. Ну и пойдемте быстренько к пляжу, пока красное наше солнце еще видно. Так, вышел на пляжик. Ветерочек и солнышко уже улетает вниз. Закат солнца вручную. И вот машина стоит по очистке от механического песка. Ну и ветер, видите, все заметает. Тут сейчас видимости вообще нет мазута. В прошлый раз я вот здесь же был, снимал, вот мешки были, все вывезено. Но нет, все равно вот мазут он присутствует, вот он. А это не мазут, это пластмасска. Ну вот какой мазут есть. Вот я подхожу, солнце стремительно уходит под воду, в море, падает в море солнце. И вот наше любимое море, волны. А это сеточка, друзья, вот она сетка прям в море, видите? Черная. Так, ну что могу поверхностно сказать? Выбросы есть выбросы есть. Ну и по пляжу, вот еще раз углублюсь, вот здесь пляж показать. Просеивают, идут, но до конца еще ничего не просеяно. Посмотрите. Вот это все у нас. Вот он мазут. Друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вечер не дает рассказать много интересного, но надеюсь, завтра я прогуляюсь пешочком до Паралии и покажу, и многое расскажу. Всех обнял, всем здоровья, удачи и до завтра.